Стулья, тишина. Гребаный Новый год. Понятно, зачем он настроен. Какие-то мухи даже, может быть, они более понимают, что о чем речь, чем я. И даже вообще кто-нибудь из нас. Это такая их. Это Новый год. Непонятно, для кого он устроен, и кто его празднует. Может быть, какие-нибудь жучки. Может, я их уважаю. Какие-нибудь жучки. Жучки. Вот это хорошие люди. А мы люди надо. На... На... Новый год. Может, никто его, на самом деле, не празднует. Только какие-нибудь, может быть, насекомые. Насекомых уважаю. Или собаки. Или там, например, волки. Волки, вот, например, действительно. Вот это люди. Ну, то есть они действительно могут кого-нибудь окружить и сожрать. Если ты не облил себя с купив его в соседней деревне, а так ты труп, эти волки окружили, у нас так в России. А, не знаю, что еще сказать. Мухи еще бывают э, рождаются зимой. Когда их разбудили, мы их называем мухалыч. Этот мухалыч, может быть, живет. Он как бы там хочет в варенье залезть или еще куда-нибудь. Ну, как бы там изображаешь с ним, живешь с этим мухалычем. Ну, чтобы он особо не ссувался, куда не надо, так сказать, ограждаешь его. Можно нагрыть варенье э, крышечкой. И вот мухал чужие не лезет. Еще что-то надо сказать, да? Я больше не знаю, что сказать. Но еще волки, говорят, нападают на людей. Но если ты имеешь с тобой самогонку, то ты, значит, садишься посреди дороги, обливаешься самогонкой, и волки на самом деле просто обоссут тебя всего и дальше уйдут, а трогать не будут, потому что это облит весь какой-то дерьмовой самогонкой. Так у нас в деревнях.